Гостевой дом «Одиссей» – настоящий оазис для отдыха с семьей. Теплый бассейн с хорошим Wi-Fi, уютная мангальная зона и живые музыки вечерами создают особую атмосферу. Всего в 7 минутах ходьбы. Галечный пляж с шезлонгами, навесами и водными развлечениями. А рядом аквапарк и парк аттракционов. Номера на второй линии чистые и комфортные, а дружелюбный персонал всегда поможет. Отдыхающие отмечают уют, а «Одиссей» – отличное место для веселого и спокойного отдыха с детьми. Подробнее по ссылке в описании.